Блять, моя голова, где это я, блять? Сука, говорил же вчера, надо пить чутка поменьше, немножечко, блять. О, очки. Очки, нормально. Вообще, какого хуя таскаю с собой очки? Я ж и так нормально вижу. Так, ладно. Как я здесь оказался-то, блять? О, камера. Камера. Блять, точно. Я вчера, сука, с друзьями поспорил, что с вертолета наспор спрыгну, блять. Говорили же, блять, GoPro одень. А чё мы одели-то, блядь? Нахрен на камеру-то взял с собой? Эй, ребят! Вы где, блядь? Как я здесь... Ебать, как я здесь оказался, блядь? Вообще, что это за место, блядь? Что за ебучая деревня, блядь, сука, вокруг меня здесь? Блядь, надо воды где-то найти, сука, похмелье вообще жуткое, блядь. Пойду, сука, у местных крестьян, что ли, хоть спрошу. Эй, блядь! Дома есть кто, блядь? Воды вынеси, хозяйка, блядь. Сука, у меня почки сейчас откажут, если я воды не выпью, блядь. Хотя об этом вчера надо было думать, блядь. Пока с друзьями сидел. Я ебанусь. Вот так я еще ни разу не бухал, блядь. Чтоб хуй пойми где, блядь, оказаться. Блядь, мы ж в Вегас вроде собирались-то, блядь. Где мой телефон, сука, проебал, блядь? Деньги? Денег тоже нет. Блядь. Ну ладно, сейчас давай кому-нибудь камеру задвинем, блядь, докупим себе похмелиться или на бутылку обменяем. Чё там, блядь? Э, друг! Друг! Есть сиги, а? Друган, ну сиги есть? Блядь, буду через камеру смотреть. Блядь, нихуя, походу, сиг нету. Тоже какие-то гопники местные, походу, собрались. Блядь, орёт кто-то, ебать. Наверное, тоже хуёво с похмелья, блядь. О, друг! Друг, где киосок у вас здесь? Друган! Друган, киосок, блядь! Сука! Ты чё, блядь? Ты куда делся-то, ёбана? Нихуя себе, блядь! Вот это у меня, блядь, похмельный синдром, сука! Ладно, блядь, пойдем в дом залезем. Может, найдем чё, блядь? Ебучий ворон, блядь, хуй тебе надо-то от меня? Так, блядь, попить есть чё, ебать? Сейчас, блядь, все трубы перегорят, нахуй! Водички, блядь. Так, блядь. А кто это там ходит, ебать? Мужик, блядь, где киосок у вас, сука, блядь, ближайший? Так, батарейки поменяю, блядь. Вроде еще помню, как, сука, это все дело делается-то, блядь. Так, что у нас здесь? Блядь, пиздец, воды нету. Пивасик, может, блядь, самогоночка местная. Ну, хоть что-нибудь, ну, ебано, блядь. Ну, пиздец, блядь. Ладно, блядь, пойдем дальше куда-нибудь. Чую, блядь, люди здесь крестьяне, нахуй, какие-то нихуя ненормальные, ебать. Блядь, еще и ползать приходится. Вы что, реально так из дома каждый раз выходите, блядь? Реально, это же очень неудобно, блядь. Так, блядь, что у нас здесь? Кресты, нахуй, на кладбище, походу, блядь. Ну я чую, блядь, если в течение, блядь, получаса не найду водички, я точно, блядь, на кладбище куда-нибудь откинусь. Блядь, а? Блять, кто шелестит-то, выйди сюда, ебать. Киосок покажи, где ваша ебучая деревня находится. Блять, подвал какой-то, нахуй. Нихуя себе, с вертолета спрыгнул, блять, по подвалам теперь хожу. Так, и чё у нас здесь, блять? Кровь, блять. Чё, сука, месячные у кого-то были, что ли, такие жесткие, блять? Вы чё, ёбана, блять? Чё, зачем-то, блять, колеса от велосипеда в крест воткнули, блять? Народ, походу, совсем здесь ебанулся. Ёбана в рот, блядь. А это чё, блядь? Вы чё нахуй, ебать? Здесь чё, у вас роддом рядом, блядь, выкидыши сюда скидываете, блядь? Ну можно же быть более человечными-то, ёбаный стыд. Чё это за хуйня, блядь? Так, надо срочно найти, сука, кого-то, блядь. Кто мне, блядь, скажет, куда, сука, дальше идти? Колодец какой-то, сука, злоебучий спереди. Надо бы воды оттуда попить. Э, блядь, кто там пиздит? Тише будь, сейчас колодец носу, блядь. Ты, сука, меня не понимаешь, что ли, ебать? Сейчас, блядь, плюну сверху, нахуй, ебать. Э, пизда, блядь. Ты чё, нахуй, уёбаны, блядь? Нихуя себе. Блядь, да, походу, нахуй, ЛСД вчера чутка лишним был. Какого хуя вентиляция, ебать? И нахуя я всё снимаю на камеру? Блять, давай уберем камеру.
Нет, нихуя не вариант. Через камеру смотреть удобнее, сука, и проще, блядь. Кто-то пиздит еще. Ты че, мать, я тебя сейчас, сука, поймаю, басу, ебать. Я и так с похмелья, ты со звуками своими странными какими-то, блядь. Ползем, блядь. Че, блядь, тупик, что ли? А нет, налево, может, блядь, заебись. Пойдем налево, блядь. Ну, ебана, блядь. Нихуя себе, блядь, это что, школа моя, что ли, блядь? Охуеть, ебать. Это что, блядь, и почему я вообще, блядь, в Америке где-то? Сука, я под Питером с друзьями пил, блядь. Как я здесь вообще, сука, оказался, блядь? Правильно, что от меня все ходят, видят, что русский съябуется сразу же, блядь. Понимаю, чем дело, блядь, закончится, блядь. Дискетка, что это у нас? Классец 95, блядь, охуеть, ебать. Сука, какой год-то, блядь? Какая 95-я, видать, десятку у всех давно стоит, блядь. Ладно, блядь, куда дальше-то, нахуй? Так, пойдем сюда, блядь. Сука, где хоть одна раковина-то, блядь? Эй, люди, блядь, воды дайте, нахуй. Воды, сука, дайте. Эй, кто там бегает, блядь? Я дежурный, сука, на перемене, не бегай здесь у меня, блядь. Ну, блядь, ящик открылся, охуеть. Ладно, пиво не нашел, хоть шкатулка будет, блядь. Заебись, может там бабло внутри, блядь. А нахуй я ее кручу-то, открой ее, блядь. Чё за хуйня, блядь? И? Её чудо, мне стало чуть лучше, сука, надо ее с собой, блядь, будет забрать. Чё это за хуйня здесь бегает, блядь? Блядь. Хуета ебучая, блядь. Хули ты здесь разлеталась-то, блядь? А? Еще ржет, сука, кто-то, блядь. Сука, сам с похмелья будешь, я тебе хуй пиво принесу, блядь. Блядь, шкафы кто-то, сука, открывает. Вот, блядь. Ни хрена нажраться-то так, ебано в рот. Ебать, вот и белка, сука, пришла походу, ебать. Давай-ка, блядь, сука, в шкафу посижу немножечко, ебать, хуй знает. Почему-то мне нравится в шкафу с похмелья сидеть, блядь. Как-то себя лучше, что ли, чувствую. Так, блядь, и чё, долго? Не, нахуй, в пизду, пойдем воду искать дальше, блядь. Ты, блядь, ты чё за, блядь, ёбаная мерзкоёбина, блядь? Ты охуела, что ли, меня кидать? Иди сюда, нахуй. Сюда, блядь, иди, я тебе сейчас, сука, покажу русского парню, блядь. Ах ты ж, блядь, пиздец, а. Вот, блядь, сука, гопники-то местные из углов, блядь, выпрыгивают, да ловят, блядь. Сука, батарейки садятся, ебать. Надо где-то батарейку найти, блядь. Так, блядь. О, нихуя! А почему зима-то, блядь? Где я был все эти годы, блядь? Лето ж было. Сука, я ж ходил по деревне, было лето, блядь. Какого хуя здесь зима, блядь? Охуеть. Я, походу, опять в запой ушел, блядь. Аж в школе где-то очухался, блядь. Значит, колодец все-таки померещилась. Эй, ты там хули бегаешь, блядь? Я дежурный, блядь, на перемене. Нихуя, как ты повиснуть-то там успела, блядь? Че, походу, другие дежурные, да, тебя поймали, блядь? Нихуя себе, блядь. Вот он мне тоже, блядь, сука, не понравился, ебать. С языком со своим ебучим. Значит, все-таки, блядь, не показалось нихуя. Сука, где вода-то, блядь? О, блядь, водичка, сука, наконец-то, ебана в рот. Сука, кран не работает, блядь. Я хуею, блядь. Может, с огнетушителя попить? Да не-не-не-не-не. С огнетушителя точно, сука, не вариант, блядь. Ладно, пойдем, блядь. Все-таки сейчас мы найдем себе какую-то похмелочку, ебать. Здорово, мужик, есть что по воде, ебать? Да, блядь, что-то хуёво как-то встречаете, ебать. Блядь, меня так в Нижнем Бутово не встречали, ебать, как ты меня в этой школе, блядь. И это у вас, сука, здесь еще дети, да, учатся, ебать. Так, давай иди сюда, нахуй, один на один сейчас разберемся. Ой, нихуя, у тебя нож. Не, нихуя, чувак, я с тобой разговаривать ни о чем не буду, блядь. А ты, чувак, кого там режешь, блядь? Ты иди Тому пиздов вставь, он тоже у тебя друган хоть ебанутый. Дом у вас весь ебанутый. Да идите вы все нахрен, блядь. Ты, блядь, нахуй идешь за мной-то, ебаный стыд, блядь. Я, сука, воду еще, они, блядь, на меня бегают все толпой, блядь, сука, ловят, блядь. Блядь, что за поля, нахуй, кукурузный, ебаный? Может, кукуруза созрела где, блядь? Может, ее хоть пожрать-то, блядь? Это сушняк. Блять, чувак с фонарем за мной там гонится, ебать. Дружище, блядь. Слушай.
Нихуя себе, походу ты нихуя мне не друг-то, блядь, сука. Нахуй ты светишь на меня, ебать. Не свети, блядь, и так глаза нихуя не видят, блядь. Пойдем нахуй от них, от тех, блядь. Ебанутый народ в ебанутой деревне, блядь, сука. О, блядь, походу выход нашел, ебать. Все, сейчас до киосочка доберемся, нормально, что возьмем, блядь, опохмелимся и хорошо все будет. Друг, блядь, где киосок-то у вас? Да, блядь, нахуй вы бежите-то за мной все, блядь, нихуя себе. Вот это, блядь, сука, деревня гопников, ебать, все догоняют, все, блядь, бегут. Нихуя ты, блядь. Чё, блядь, пятницу 13-й, сука, пересмотрел, что ли, блядь? Вон свет, сука, в конце туннеля, давай туда, ебать. Вот заебись, все нахуй. Идите нахуй, уроды, блядь. О, блядь, куда это я уебался? О, нихуя, тёлку нашел, ебать, ёбана в рот, ну наконец-то, блядь. Сука, она, блядь, лесбиянка, походу, ёбаный. Слышь, нахуя так-то, ебать? Ну ты мужиков не любишь, блядь. Меня-то нахуй. Вот это да, блядь. Я чё, сдох, походу, блядь. Друзья, не забываем откомментить его. Вот это опять у нас экспериментальный выпуск такой был. Как вы сейчас могли заметить, это у нас было дезинфектор шоу, дезинсектор. Не знаю, как не так, как это называть. Обязательно сделаю определенную рубрику под это. Буду специально как-то помечать, чтобы вы знали, что не стоит заходить на такие видосы, смотреть. Надо было сразу предупредить, что если 18+, то не стоит дальше смотреть. Ребята, если понравился видос, поставьте лайк и напишите коммент, что вы думаете о данном видео. Так как, скорее всего, данные видео будут у меня периодически выходить на канале, я сделаю именно для них отдельную рубрику. Пока думаю, пока над названием, не знаю, что-то в итоге придумаю. Может быть, что-то типа шоу дезинфектора смертника, там. Типа борюсь со злом, все дела. Ладно, ребят, давайте. Всем пока, скоро увидимся. С вами, как всегда, был я, Леха Смертник. Понравилось видео? Жми подписаться, будь мужиком, жми на колокольчик, жми на эту галочку, тогда ты будешь узнавать обо всех новостях на моем канале. Не забывай, ты мужик, либо ты мой лучший подписчик, жми на лайк, лайкай видео, оставляй комментарии. Пиши что-нибудь, пиши, Леха, ты классный. А теперь совсем немножечко рекламы. Вокруг вы увидите несколько окон с разными моими новыми видео. Жми!